Как выглядит тюрьма, за которую хочется заплатить? Живут в номерах с телевизором, приставкой и видом на фьорды, будто в отеле. В другой можно заказать еду из ресторана и выходить в город на выходные. И это только начало. А теперь самое интересное. За некоторые камеры богачи действительно доплачивают из своего кармана, выбирая себе тюрьму как гостиницу. Начнем с мест, где миллионеры отбывают срок так, что позавидует иной турист. Норвегия, остров Бастёй. Всего в часе езды от острова. Формально это тюрьма строгого режима, а по факту Зеленый остров площадью около 2,5 квадратных километров, где живут примерно 115 заключенных. Здесь нет привычных решеток и высоких стен. Осужденные за тяжкие преступления ходят по грунтовым дорогам, работают на ферме, ухаживают за коровами и лошадьми, ловят рыбу, летом купаются в море и загорают на пляже. Живут они в деревянных домиках, похожих на дачные коттеджи по несколько человек. У каждого своя комната, общая кухня, где можно готовить самому, телевизор, душ. Есть спортзал, библиотека, теннисный корт, сауна и даже собственный магазин. Зимой заключенные катаются на лыжах. На остров ходит небольшой паром, которым, по слухам, управляют сами осужденные. Звучит как курорт, но логика норвежцев проста. Чем ближе условия к обычной жизни, тем легче человек вернется в общество и не совершит новое преступление. И цифры это подтверждают. Уровень повторных преступлений в Норвегии один из самых низких в мире, около 20%, тогда как во многих странах он переваливает за 60%. Еще дальше пошла тюрьма Хальден на юге страны, которую называют самой гуманной в мире. Она обошлась государству примерно в 1,5 миллиарда крон. Камеры здесь напоминают номера отеля, плоский телевизор, собственный санузел, большие окна без решеток и вид на лес. На стенах работы известных уличных художников. В коридорах панорамные окна и мягкое освещение, чтобы не давить на психику. Есть студия звукозаписи, скалодром, профессиональная кухня, где заключенные учатся готовить под руководством поваров. Охранники намеренно не носят оружие и вместе с осужденными едят, играют в спорт и общаются. Но и это еще не предел роскоши. Перенесемся в Австрию, в тюрьму Юстицентр Леобен. Ее спроектировал архитектор Йозеф Хоензен, и здание не раз попадало в подборки самой красивой тюремной архитектуры мира. Снаружи тот стеклянный фасад, светлые линии, ничего общего с мрачной крепостью. Внутри у заключенных просторные камеры с отдельным санузлом, кухонной зоной и большими окнами. Есть спортзал, комнаты для занятий, зеленые внутренние дворики. На входе в здание высечена цитата из Всеобщей декларации прав человека. О том, что со всеми лишенными свободы нужно обращаться гуманно. А теперь то, за что реально платят из своего кармана. В Соединенных Штатах существует система так называемых платных камер. Pay to stay. В нескольких городах Калифорнии, например, в Санта-Ане и Фуллертоне, осужденный за нетяжкое преступление может доплатить примерно от 100 до $150 за ночь и отбывать срок в отдельном чистом блоке. Там тише, безопаснее, нет соседства с серьезными уголовниками, а некоторым разрешают днем уходить на работу и возвращаться на ночь. По сути, человек покупает себе комфортное заключение. Но настоящий рекорд поставила Норвегия и здесь. Есть история про заключенного, который жаловался, что в его новой камере нет достаточно современной игровой приставки и слишком старая модель. И это попало в прессу как пример условий, за которые в других странах и мечтать нельзя. Отдельная легенда – тюрьмы для финансовых преступников в США, которые в народе прозвали «Клуб Фэт». Это учреждение минимального режима без заборов и выше. Туда попадали фигуранты громких махинаций на Уолл-стрит. Территория напоминает кампус колледжа. Теннисные корты, беговые дорожки, музыкальные комнаты, ухоженные газоны. Заключенные в спортивных костюмах играют в настольный теннис и занимаются йогой. Именно из-за этого богатых мошенников часто отправляли отбывать срок в почти санаторных условиях. Но самая показательная история о роскоши за решеткой связана вовсе не с государством. Мексика, тюрьма Пуэнте-Гранде, а позже целый ряд подобных мест по всей Латинской Америке. Здесь роскошь появлялась не по решению государства, а благодаря деньгам самих заключенных. Наркобарон Хоакин Гусман по прозвищу Эль Чапо, отбывая срок, фактически превратил тюрьму в собственный апартамент. У него был алкоголь, деликатесы, женщины которых проводили внутрь и подкупленная охрана, выполнявшая любые приказы. Персонал получал деньги за каждую услугу, а сам барон продолжал управлять своей организацией прямо из камеры. Но настоящий пик — это его знаменитый побег из тюрьмы Альтиплана, считавшейся самой защищенной в Мексике. Под душем в его камере обнаружили аккуратное квадратное отверстие, ведущее в туннель длиной около 1,5 километра. Внутри вентиляция, освещение и рельсы с мотоциклом, приспособленным для вывоза грунта. Копали месяцами прямо под носом у охраны, оснащенной камерами и датчиками движения. Один из самых опасных людей планеты просто спустился под пол и уехал. В Бразилии в тюрьмах для влиятельных заключенных находили камеры с холодильниками, кондиционерами, плоскими телевизорами и мини
мини-барами. В Колумбии главари картелей строили себе внутри тюрем настоящие резиденции. Самый вопиющий случай. Тюрьма Ла Катедраль, которую наркобарон Пабло Эскобар выстроил фактически под себя по соглашению с властями. Там были футбольное поле, джакузи, бар, водопад, дорогая мебель, а список гостей и меню он утверждал лично. Формально он сидел за решеткой, а по факту жил во дворце, куда сам приглашал друзей и врагов, и откуда при первой угрозе тоже спокойно ушел. Здесь роскошь за решеткой перестает быть заботой о правах человека и превращается в чистую власть денег. Но остается главный вопрос. Где же та самая тюрьма, за которую в буквальном смысле хочется заплатить? Ответ ведет обратно в скандинавские страны. И вот почему именно они выигрывают этот рейтинг. В Дании есть тюрьма Сторстрём, построенная примерно за 1 миллиард крон и считающаяся одной из самых дорогих гуманных тюрем в мире. Камеры там площадью около 12 квадратных метров, с деревянной мебелью, большими окнами, собственным санузлом. На территории это магазины, спортивные площадки, мастерские и даже участок, имитирующий обычную городскую улицу, чтобы заключенные не отвыкали от нормальной жизни. Но настоящий ответ на главный вопрос — это норвежская модель в целом. В отличие от Мексики или Колумбии, где роскошь покупали за деньги картелей и подкупленную охрану, здесь комфорт создает само государство и совершенно осознанно. На содержание одного заключенного Норвегия тратит порядка сотен тысяч крон в год, в разы больше, чем большинство стран мира. Максимальный срок заключения там до 21 год, даже за самые страшные преступления, и его можно продлевать только если человек все еще опасен. Именно поэтому Андерс Брейвик, убивший 77 человек, содержится в блоке из 3 комнат с телевизором, игровой приставкой, беговой дорожкой и отдельным местом для учебы. Он даже судился с государством, жалуясь на условия содержания как на бесчеловечные. И частично суд встал на его сторону. Так какая же тюрьма в мире самая роскошная? Не та, где наркобарон выстроил себе дворец с водопадом. Такие рушатся вместе с их хозяевами. Самой роскошной оказывается та, где государство добровольно селит преступника в условия отеля с видом на фьорды, кормит, учит и лечит его лучше, чем живут многие свободные люди. И самое поразительное, именно эти страны с самыми комфортными камерами показывают самый низкий процент возвращения за решетку. Получается, роскошь за решеткой — это не про награду за преступление, а про холодный расчет, который действительно работает.